Великие приключения часто начинаются с красивой истории. История бренда Ducre началась в 20-е годы прошлого века в изысканном квартале Парижа в салоне парикмахерской. Имя этой истории дал отважный мечтатель Альбер Дюкре. Albert Ducret était un sacré bonhomme. C'était un type formidable et c'était mon père. C'était un père pour moi attentif et surtout complice avec moi. Son propre père à lui était le docteur Ducret, Jean-Baptiste Ducret. C'est évident, je pense qu'il y a eu une complémentarité de culture entre ce qui était la dermatologie donc de son père et le milieu dans lequel mon propre père naviguait au sein des plus grands salons de coiffure donc de Paris à cette époque-là. L'une des qualités clés de mon père, Albert Ducret, la curiosité et l'attention donc au monde qui l'entourait. Non seulement il sentait l'air du temps, mais il était en avance sur le temps. Ce n'était pas un suiveur, c'était un pionnier. En 1929, il crée sa première gamme de shampoings, qui sont des shampoings qui ont comme qualité essentielle d'être en dose individuelle, ce qui n'existait pas à cette époque-là. 2 ans plus tard, son intuition va beaucoup plus loin. Il invente de toutes pièces une gamme de shampoings qui se présente à ce moment-là sous forme d'ampoules individuelles en verre. Mais ce sont des shampoings qui sont à base d'excipients naturels et qui sont adaptés à chaque type de chevelure. C'est une révolution. Ceci n'existait absolument pas et le soin capillaire est une découverte à cette époque-là. Je rappelle qu'à cette époque, on se lave les cheveux peu souvent et on se lave les cheveux au savon de Marseille. Lorsque les lits savons du docteur Ducret donc, sont mis sur le marché en 1931, objectivement, le succès commercial est à la porte. Aux alentours des années 1950, mon père a une autre intuition. C'est de mettre en cohérence, en adéquation, sa gamme de shampoings médicaux avec un circuit de distribution qui est celui de la pharmacie d'officine. Il faut se souvenir qu'à cette époque, la pharmacie d'officine est très traditionnelle et peu ouverte sur la cosmétologie. Et ça marche bien. Ce qui l'amène d'ailleurs par la suite à diversifier son offre produit en conservant la même philosophie, mais non plus seulement adaptée donc à la chevelure, mais également à la peau. Nous sommes en 1969 et donc papa a 68 ans. Papa commence à être un homme fatigué et je crois qu'il recherchait honnêtement quelqu'un qui puisse continuer son œuvre. Il a eu à cette époque la chance ou l'opportunité, je ne sais, de rencontrer Pierre Fabre. Et là, ce sont 2 hommes qui se sont rencontrés qui, selon moi, avaient beaucoup de points communs. C'était 2 hommes qui étaient, je crois, des visionnaires. Et il était très clair que la vision de mon père était certainement entre bonnes mains avec Pierre Fabre. Мечты Альбера Дюкре стали реальностью. А начиная с 70-х годов, новый импульс бренду дал Пьер Фабр. Первым шагом стало создание экстра-мягкого шампуня. Этот шампунь был разработан для максимальной защиты волос и позволил компании предложить врачам продукт, способный восстановить кожу головы пациента после агрессивной терапии, придав волосам мягкость и блеск. Покупатели по достоинству оценили новинку. Это был первый шампунь для частого применения, и он стал воистину культовым продуктом, который прошел проверку временем. В 80-е годы, воодушевленный поддержкой медицинских кругов, бренд Ducre берется за разработку средств по уходу за кожей. На основе галеновой формулы, которая сегодня считается настоящим достижением науки, был создан крем Ictian. В те годы медицинские средства для лечения акне очень агрессивно воздействовали на кожу. Клиническая экспертиза, обязательная в компании Pierre Fabre, позволила доказать невероятно эффективное увлажняющее действие крема Ictian. Ictian стал первым дермокосметическим средством, которое назначалось профессионалами-медиками. И целое поколение подростков получило решение своих проблем, связанных с сухой и поврежденной кожей.
Бренд Дюкре продолжил свои изыскания в области медицины. В 90-е годы было выпущено не менее 20 новых продуктов. Теперь в распоряжении дерматологов оказался полный комплекс средств, которые могли помочь их пациентам. Продукция бренда Дюкре постепенно становилась все более популярной и сегодня продается более чем в 60 странах на всех континентах. Культовые продукты бренда и сегодня пользуются спросом. Они были усовершенствованы и теперь позволяют учитывать индивидуальные особенности кожи лица и кожи головы. Благодаря инновационному подходу бренда Дюкре появились новые продукты. Наличие более 10 патентов – это прямое свидетельство того, что бренд идет в авангарде. И серия Keraxnil является ярким тому подтверждением. От очищения и до восстановления и, конечно же, в фазе лечения в серии Keraxnil используются инновационные активные компоненты. Именно поэтому Keraxnil считается единственной дермокосметической серией полного и системного лечения акне. Бренд Дюкре остается верен своим традициям и продолжает свое развитие в духе ее основателей. Научные исследования и инновации являются основополагающими критериями успеха бренда, подходящего для всех видов кожи и волос. Будущие открытия, без всякого сомнения, воплотятся в новых культовых продуктах. Эта красивая история началась в Париже, и теперь она шествует по всему миру. Бренд Дюкре – наследие двух людей, у которых были общие взгляды, направленные в будущее.